Будем подсоединять буржуечку к печной трубе. Разметили под трубу кирпичи, вынули их, выпилили аккуратненько и обратно вставили. Сейчас у нас достаточно аккуратное отверстие под трубу. Ну что же, вот у нас установлена буржуечка. Пока без кронштейна, на будущее кронштейн будет поставлен. С помощью 45-х углов подвели куда надо. Здесь кажется, что он упирается, на самом деле все это зазоры есть. Этого достаточно вполне. Человек продает масло, заказывайте. Кстати, масло холодного отжима для здоровья, кому надо. Вот я сразу предупреждаю, можете обращаться, я вас соединю.